Приехала машинка на регулировку клапанов. Компрессия в пятом горшке 7 очей. А кто тут у нас стучит такой? А? Вот такой вот фейл со вкладышами. Приехала машинка на регулировку клапанов. Компрессия в пятом горшке 7 очей. Во всех остальных 11,5-12. Клапаны были зажаты в пятом горшке. Там совсем зажаты. Шайба даже не крутится. Ну, сейчас новую шайбу будем точить. Вот такую приспособу сделали. Стаканчик. И вот сейчас на нем будем точить. Получается примерно вот так вот. Потом это дело на бруске все дорабатывается. Ну и практически нету задиров. Сейчас микрометром померим. Получилось 250. Причем мерили, которые в машине стоят, некоторые отличаются аж на 5 соток. Разница в толщине. С одной стороны 55, например, с другой стороны 60. То есть сейчас, по идее, должна 25 проваливаться. Ой, 20-ка. Ты на бруске ты сейчас не делал? Ну, я знаю, что я на бруске не делал. Угу. Что ты, забрался? Лес нахуй. Так, мы делаем зазоры на впуске везде 0,2. Так, 0,2 лезет. Потому что везде были, получается, зажат именно впуск. То есть практически везде было 0,5. 0,05 в смысле. 0,25 тоже лезет. У них вроде как на 1Г моторе есть болезнь, то что просаживается клапан. 0,3 не лезет. Ну то есть сюда надо нам... Сколько сейчас получилось? 47? Ой, 37? Ну, 40 это... Да, сюда надо 42 где-то. 42 где-то надо. А туда надо 230. 254 там стояло, там зазор был 0. То есть туда надо 234 минимум. А если эту попробовать? Это большая будет чуть-чуть. Да, попробовать ее доставать тоже не так легко. 20-ка не залезет, думаешь? Что? 20-ка не залезет? Ее много будет. О, мало будет. Много будет. Я думаю, что надо точнуть до 234 и поставить ее туда. Не, можно, конечно, померить. Ну, как бы ее обтачивать еще и так далее, поэтому смысла нет. Сейчас она 237. Сейчас она, кстати, практически ровная. Вот так это все выглядит. Но это потом на бруске еще обточится. Не знаю, там было видно, нет, что она крутилась. Ну, короче, она должна крутиться. Вряд ли, я так смотрел глазом, там одни искры только. Так, 34 везде. По центру 36. Сейчас центр маленько доведу. А мы с тобой 34 хотели сделать, да? Угу. Или что, центр на бруске? Давай на бруске. Попробуй на бруске, ну. Чтоб не это. А то переморщишь. Ну.
Что? А звук-то? Ну, как бутылка какая-то расширилась. Итак, 12 шайб. Мгм. Практически. Причем выпуск был более-менее, там зазоры были 0,35 где-то. Где-то в этом районе. А вот брусок побольше был вообще идеально. Точеной стороной ставим их вниз на стакан. То есть нетронутая сторона остается для кулачка распредвала. В принципе, если бы был бы стакан от бэушной машины, ну, от бэушного мотора, было бы еще проще. Потому что на него просто положилось, все, а это пришлось варить. Шайбу нашли отдельно. Ну, это, кстати, хуже всех получилось, по-моему. Я говорю, как видос начнешь снимать, так сразу это косячить начинаешь. Я сейчас еще пару соток стачу, походу. Еще пару соток стачу, походу. А не покакасилось или нет, понятно? Нет. Хотя, телек непонятно, конечно. Может быть. Ну, примерно вот так-то получается. Ну, здесь я болгарка зря залез. А так, в принципе, нормально. И вот смотрим, что получается. Вот с одной стороны мерим. То есть получилось 32,5 там. С другой стороны мерим 32,5. По центру мерим, ну, 33. Тоже 32. Ну и везде получается 32. То есть, в принципе, вполне рабочая схема. Только я говорю, вот здесь маленько залез. Ну, не критично. Но в стакане будет лежать нормально. Есть, мама. Таблетку ставим, обратно к клапан прижимаем, чтоб села нормально. После этого только мерим. Охренеть. Че? Че, 0,2 не лезет? Точно сюда? Да. Не на этот, мне кажется, на этот. Ну, 0,15 будет ли сейчас? А, ну там же вообще 0 был, да, у нас? Там он зажат был вообще, в принципе. Да, да, То есть там стакан не крутился. Сняли уже, получается, с таблетки. 54 там стояло. Сейчас 40, 32. То есть сняли уже. Охренеть. 15 не лезет? Заебись. Ты прикинь? Я сломал щуп. Все, это видос. По-любому. Ну, смотри. Что за нафиг, а? В
Придется резать на болгарке. Щуп. В смысле, это сколько надо? 0,1. 0,1 лезет. 0,15. Как мы видим, не лез. Ну, лез очень-очень плохо. Ну вот, отсюда и компрессия. 7 очей в цилиндре. Еще неизвестно, клапан живой остался или нет. Потому что прогорел хера. Сколько еще стачивать-то? Еще пятак точить примерно. Что, таких нету? Да нет, откуда? Хрена нездоровый здесь остались. А крымшки считай. Ну так они же в основном, я же тебе говорю, садятся же. Поэтому все их точат. На экзисте, прикинь, шайба. Ценник 400 рублей. Одна? Да. Охренеть. Ну. Кемеру 700 рублей. Одной шайбы ценник. Ну вот сейчас и доведем ее до ума. То есть центр поточим, края вообще брать не будем. Клапан сесть еще может. Ну, То есть там по-хорошему что-то надо 0,2, чтобы проходило там спокойно. еще и нагар может быть. Нагар может быть, ну. О, неплохо. Вся цепляет почти. Ну, я понял, почему она такая корявая получилась. Надо было сточить больше. Ну, что мне нравится. Двадцать два. Что, поехал? 22. Ну вот, нормально. Вся 22. Сейчас покажу, как получилось. А то тебе стрёмно было показывать. Ну, вот так получается. То есть практически вот здесь только чуть-чуть. И причем если на бруске доработать, будет вообще ровненько. Ну как бы не вижу смысла вообще совершенно. Потому что тарелки она все равно будет крутиться. Будет потихоньку притираться. В том числе. А может и не будет крутиться. Тарелки они хорошо сидят. Это стакан еще крутится, да. Тарелка не. Тарелки не будет крутиться. Поэтому будет нормально. Подожди, 220 вообще. 220, по-моему. Да, охереть. Потом на видео посмотрю. По-моему, 220. 220, по-моему. А стояло 254. 34 сотки.
Охренеть. Машину я собрал. Полностью. Сейчас будем пробовать заводить. В гараже выключили опять свет. Задолбали эти охранники. Но вот сейчас будет первый запуск после сборки. Посмотрим, как заведется. Вот звук у него нехороший. Очень подозрительно на коленвал. Прям очень пахнет. С клапанами сейчас все окей. Вот он, железный. Работает ровненько, но коленный звук мне не нравится. Хотя сейчас его нету. Может, фильтр говно. Масло стекает. Но, блин, это все равно нездоровая херня. Сейчас нету. И при рывке нету. Хрен его знает, короче. После регулировки клапанов мы решили посмотреть, что это все-таки за стук. И в итоге, что мы тут видим? А кто тут у нас стучит такой? А? Вот такой вот фейл со вкладышами. Красота. Первый, третий горшок. Прям шатун ходил, стучал. Ну все, вкладыши поменяли. И коренные, и шатунные. Соберем. Поддон сейчас посмотрим, заведем. Все, вкладыши поменяли. Масло прогнали. Сейчас будет первый запуск. Ну да, заводи. Надеюсь, сейчас не услышим прелестный звук передвала. Там вкладыши пиздец почему. Это нормально. Закрой дверь, пожалуйста, в комнату. Нормально? Долго ему не давайте так растить. А? Долго ему не давайте так растить, угорите нахер. А вот так ладно, Нет, уже смазку сливать будет, она берется, это как бы первый запуск. Промывка, да? Ну, как бы, Промывка на новом масле. Ну все, 12 минут. Слушай. Ну все, сейчас замена масла и сборка, выгоняем. У него, короче, 220. Масло поменяли, все собрали, все фильтра поменяли. Сейчас будем заводить, настраивать зажигание и поедем тестить. Заводи. Гараж открыть сложно. Я уж хотел переодеваться. Нет, это реально быстро она делает. А? Это реально быстро делает. Да? Это подсумки, да, стучат так? Да. А они должны так стукать? Иди сюда. Я тебе покажу, когда смотреть, говорить, мне это сделал. Светишь на шкив,
Там видишь метка? Пищевую. Нет, не вижу, вообще вижу. Вон белая такая. Сюда, с моей стороны, смотри. Ну, десятку же показывает. Нет, показывает сейчас. Сейчас показывает где-то 7. Видишь? Нет. От меня, смотри, где у меня голова, видишь? Ну, я понял, вот, я как бы там как забойники такие. Да. Вот если оттуда смотрите, Нет. вот, параллельно, линия, параллельно, если смотреть. Почему 7? Ну, 7. Десятку где? Десятку, вон он. А, это туда, в смысле, там от нуля, там 0, да? Да. А, все, вон, да. Все, давай, пойду. Вы уже на задницу не зайти же еще. Ну, само собой. Делай ближе к десятке. Ага, десятку, ушла далеко. За десятку? Да. Сколько? Ушла десятку. Сейчас. Сейчас меньше десятки. Еще чуть меньше десятки. Ну, сейчас должно быть десятка. Нет, еще. Чуть меньше. Сейчас. Ну, сейчас. Длина примерно. Мы можем еще подвинуть, как я вижу. Ну, сейчас заправить там. Сейчас десятка. Ну, да, где-то. Ну, ты пересмотришь на это точно. Ну, сейчас лучше будет. Я было 7. Делали около десятки. Для 92-го бензина нормально. Для 95-го. Ты же второй же проверишься? Да. Чуть-чуть меньше десятки, но получше, чем было. Решаем. Нет. Поправить сразу. Не надо, больше десятки не надо. Десятка в кино. Десятка, 10, 9. Да. Чуть-чуть меньше десятки получше. Это просто как фонарик, что ли? Да. Фонарик вспыхивает тогда, когда проходит искающий с вроде. Сейчас поедем, километров 100 прокатимся. Ну, может не 100, а может километров 50. Машину собрали, прокатились на ней 100 километров. Ни стука, ничего нету, все хорошо, работает ровненько, не трясется ничего. На газ реагирует хорошо, ни звуков, ничего нету. Сильно газовать не буду. Ну что, Диман, сейчас момент истины настанет. Пробую заводить ее. С утра холодная. Даже, прикинь, не забыл тебе заснять, отсчет отправить. Слушай внимательно. Заебца. Вот и все.